Дорогие друзья, подписчики и гости моего канала, и вы снова на канале «Хочу все знать». И сегодня я начинаю новую рубрику, рубрику о народной медицине, народном целительстве. И я думаю, вам понравится эта рубрика сегодня, просто лечебные стихи от целителей. Автор неизвестен. Народное целительство. Комплекс накопленных народом и передаваемых из поколения в поколение эмпирических знаний, используемых для диагностики и лечения болезней. Часть методов народной медицины, для которых доказывается эффективность и безопасность, могут перениматься современной медициной. Народная медицина также может включать элементы магии, экзотерики и альтернативные. Бабушкины секреты. Воду пей перед едой. Будешь долго молодой. Хочешь быть всегда здоров, пчел паси, не докторов. Зверобой не забывай, чай с ним чаще потребляй. Пей шиповника настой, будешь бодрый, молодой. Лечит мята невралгию, а свекла гипертонию. Земляника гонит соль, а шалфей зубную боль. Арбуз кушай при нефрите, а бруснику при артрите. Чтобы было больше сил, не забудь про девисил. Клюква вылечит цистит, редька, кашель и бронхит. Головную боль калина, а простуду чай с малиной. Печень подлечи рябины, сердце мятой и калины. Чтоб не ведать диабета, топинамбур ешь все лето. Астму вылечи эсопом, мочевой пузырь укропом. Раны, язвы, геморрой подорожником промой. Коли отеки у тебя, хвощ попей и семя льна. Мажь мозоли чистотелом, а веснушки тертым хреном. Отвар сухих корней арбуза смоет твой колит из пуза. Пей настой цветков от липы и мать мачехи при гриппе. Огурец, морковь и свекла гонят камни смесью сока. Кожи рук вернет былое, сок чесночный и алоэ. Огуречный сок с морковным не оставит лик бескровным. Натощак зуб чеснока, сутки вирус в дураках. Плохо спишь, боль в голове, съешь капусты дольки две. Чем старее мужичок, тем важнее ему лучок. Насморк, кашель, голова, лук с метком прими сперва. Для профилактики простуд с чесноком имей сосуд. Настой из семечек укропа при энурезе чаще лопай. Можжевельник, масло с ягод лечит раны так, как надо. Малярии нет в помине, коль спишь ворохи полыни. Геморрой пройдет без крови, пей, как чай, ботву моркови. Из свеклы сок почаще пей, чтоб не знал живот камней. Вену видно изнутри, уксус яблочный вотри. Гипертоником полгода квас из свеклы пить с метком. Спрячь фурункул в пластырь с содой и алоевым листом. Мед с морковкой облепихой язвы ног осадит лихо. Коль желудок портит стул, подорожник ешь как мул. Приложи к радикулиту лист от хрена свежей биты. Глухоту горш клевер красный, пей отварчик ежечасно. Кипяти овес фуражный, в разведенном молоке против астмы пей, и даже камни выйдут налегке. Перхоть в горле и ангина не выносит жмыча тмина. Перестуженные ноги прогревай в песке с порога. Отрост и судороги ног боятся валенных сапог. Насыпьте валенки гороху, ходи в них чаще и не окай. Болят суставы и спина, вотри репейник семена. Отрыть подагру и склероз, пытай арбузами до слез. Кой соли в пятки, допекли за можжевельник обмяки. Настой на водке из корней перед едой по ложке пей. Нерв седалищный болит, грей кирпич, пусть с ним и спит. Если есть грибок в ногах, по траве носись в лугах. Ревматизм на три и грей, соком редьки почерней. Чеснок зеленый, в нем в Германии сосуды лечат с расставанием.
Заешь обед кусочком сыра, в зубах не будет места дырам. Нужно в яблоках пектин, гонит прочь холестерин. Ожог закрой морковью с терки, чуть облепихи и касторки. Сгодится может и меток, коль не слизнет его едок. Держи занозу керосине, в нем та слаба, как еж трясине. Гепатиту гибель дарят корни ревеня в отваре. Чтобы мёд, лимон затри, бурые явится внутри. Кор заел фурункулез, каждый день лишь лук до слез. Скрой живицы недуг ног, чтоб без боли шастать мог. Прячь ожог, где будет пер, под картофельный мундир. Прополис используй вместе с медом, ангину вылечит на годы. Пей от каши сок березы с молоком полным без дозы. Соль с горчицей в керосине суставные боли снимет. Чтоб не остались переломы, ешь скорлупки да истомы. Прополис водочки с аиром зубную боль оставит с миром. При запоре пей до пусто сок, рассол в дрожжах капустный. Три петрушки с чесноком, дерматит, коль есть на ком. Лист осиновый приложь, геморрой не будет гош. Боль в ногах, парь в чане смело, вместе с травкой чистотела, мажь живицы ноготь, чири и сустав, что тянет гири. На водке почки от березы, микробов губят с малой дозы. Фарингит кнетут лимон, плюс шиповник, мед и сон. Глицерин, лимон и мед съешь и кашель отойдет. Мед, лимон и чеснок одышку пустят на утек. С отложением солей водкой всю сирень залей. Из цветов того букета компрессы делай хоть все лето. Гепатит боится хрена. Пей настой перед едой. С молоком хрен непременно гонит вон песок крупой. Раскали гвоздь старый, ржавый, в мед воткни, как флаг державы. Мажь с гвоздя пшелином дегтем, в плюс с десной дави их ногтем. Кипяти кору осины, ноги парь, коль есть грибок. Соды мыла мажь всю зиму на грибковый ноготок. Парь все боли поясницы на багульнике в отваре. Псориаз намажь мокрицей в пляшке на жире сали. Если здравия все же мало, ешь чеснок, горчицу, сало. Соки пей, меняй продукты, поживешь здоровым фруктом. Всем доброго здравия! Лечит мяту невралгию, а свекла гипертонию. Земляника гонит соль, а шалфей зубную боль. Арбуз кушай понятите, а бруснику приотрите. Чтоб было больше сил, не забудь потери сил. Клюква вылечит цистит, редька, кашель и бронхит. Головную боль – калина, а простуду чай с малиной. Печень полечи рябины, сердце мятой и калины. Чтоб не ведать диабета, топинамбур ешь все лето. Астму вылечили соком, мочевой пузырь укропом, раны, язвы, геморрой, подорожником промой. Коль отек у тебя, хвощ попей и семена. Мажь мозоли чистотелом, а веснушки тёрка креном. Зверобой не забывай, чай с ним чаще потребляй. Пей шиповника настой, будешь бодрый, молодой. Стихи от неизвестного автора. Итак, дорогие друзья, пришло время прощаться, и вы были на канале «Хочу все знать». И я хочу попросить вас, если вам понравилось видео, пожалуйста, не забудьте поставить лайк, подписаться на канал. А также, если у вас есть какие-то интересные народные средства, то, пожалуйста, можете оставить их в комментарии для моей коллекции. Итак, с вами была я, Элла. До скорых встреч. Пока-пока. Thank you.